Стоило великанам удалиться в пещеру, как Злата помчалась к краю луга. «Прощайте, господа людоеды, придется вам найти для себя другое лакомство». Лукаво улыбнулась она и, помахав рукой в сторону пещеры, хотела было войти в лес, как вдруг наткнулась на невидимую преграду. Злата отступила, снова шагнула вперед, и вновь ее остановила незримая стена. Девушка обошла пастбище кругом, но всюду колдовская сила удерживала ее на лугу. Прошло немало времени, прежде чем Злата в изнеможении опустилась на траву и заплакала. Все ее надежды рухнули, словно карточный домик. Со вчерашнего дня у Златы не было во рту ни крошки. Несчастная красавица посмотрела на лохань с отрубями и брезгливо поморщилась. Вдруг она вспомнила слова крестной: «От яда гордыни можно избавиться, лишь познав, что значит быть хуже всех и ниже всех». Ах, милая крестная, что может быть хуже, чем жить среди великанов-людоедов и есть из свинячьей лохани? Если бы вы могли мне помочь, — воскликнула Злата. Тут к девушке подошли козочки. Они прикоснулись к ее руке нежными губами, будто хотели что-то сказать. И Злата поняла, козочки предлагают ей свое молоко. Возле пещеры великанов девушка нашла черепок от разбитого кувшина. Для нее он казался большой миской. Злата нацедила козьего молока, подкрепилась и сразу повеселела. «Слезами горю не поможешь. Не может быть, чтобы этих глупых верзил нельзя было перехитрить», — сказала она своим новым подружкам. Завечерело. Свернишею, зевая и подтягиваясь, поднялся с лежанки и пошел загонять стадо на ночь. Стоило людоеду выйти на луг, как Злата тотчас подбежала к нему и спросила сладким голоском: «А правда ли про вас говорят, что вы недюжинного ума великан?» Свернишею так опешил, что не сразу нашелся, что ответить. По правде говоря, особо умным его никто не считал, но слова этой малявки пришлись ему по душе. «Да уж, умом я не обижен», — самодовольно расплылся в улыбке великан. «Значит, вы собираетесь отгадывать королевские загадки?» «Какие такие загадки?» — не понял Свернишею. «Как? Неужели вы ничего не знаете?» — удивилась красавица. Король решил испытать великанов. Кто ответит на 3 загадки, тот получит полкоролевства и 2 стада в придачу. Вопросы мудрецы хранят в величайшей тайне, а я их случайно подслушала. Глаза великана загорелись алчным огнем. «Говори, что за загадки?» – потребовал он. «Пришли воры, хозяева украли, а дом в окошке ушел», – сказала Злата. Задумался великан. Ничего придумать не смог. «Воры – это рыбаки, хозяева рыбы, а дом – речка», – объяснила девушка. «Верно. Как же я сразу не догадался. Хитрая загадка. Давай другую», – кивнул Свернишею. В лесу выросла, из лесу вынесли. На руках плачет, кто слушает, скачет. Откуда было великану догадаться, что это свирель? Он ни в музыке, ни в танцах был не силен. «Ладно, давай еще загадку», – попросил людоед. «Ну хорошо. Что такое ни замка, ни забора, ни другого запора? Держит всех взаперти, не сбежать, не уйти». «Да я такую загадку, как орешек, расщелкаю», – захохотал великан. Он похлопал по кисету, висевшему у него на поясе, и сказал: «Это колдовской порошок, запри и не выпусти». «Верно», – подтвердила Злата. «Теперь я вижу, что вы и впрямь очень умный.
но даже вы, наверное, не знаете, как снять колдовство порошка. А вот и знаю. Для этого надо сказать: побывал на белом свете, посиди опять в кисете, и порошок тотчас вернется в кисет. Вдруг у великана закралось подозрение. Его маленькие глазки со злобным прищуром уставились на Злату. «А почему ты об этом спрашиваешь? Уж не надумала ли ты убежать?» «Что вы, разве я могу убежать?» – воскликнула Злата. «Что верно, то верно. Не можешь. Убрать порошок в кисет, кроме меня, никому не под силу. Так что читай заклинание хоть с утра до вечера, глупая человечица». Великан оглушительно захохотал. На следующее утро Злата убедилась, что людоед говорил правду. По краю поля тянулась узенькая полоска белого порошка, которую нельзя было ни смахнуть, ни сдуть, ни смести. Злата 100 раз пыталась произнести заклинание, но оно не помогало. Весь день и всю ночь она ломала голову над тем, как убежать, и, наконец, у нее зародился план. Утром стоило великану удалиться в пещеру, как Злата принялась за работу. Она сняла свой фартук, достала из кармана иголку с ниткой и стала нашивать на передник пучки травы и клочки мха. Злата была искусной рукодельницей, и иголка споро мелькала в ее руках. Закончив работу, она расстелила фартук на земле возле самой кромки луга, так что он затерялся в траве. Теперь оставалось надеяться, что великан просыпет порошок прямо на него. На завтра едва великан оставил стадо на лугу, Злата побежала туда, где накануне расстелила фартук, но сама не сразу нашла его, а увидев, вскрикнула от радости. Порошок был посыпан как раз по краю передника. Злата осторожно потянула за тесемки. Фартук медленно пополз по земле, а вместе с ним и просыпанный великаном порошок. В невидимой стене, окружавшей луг, образовался узкий проход. Волшебная преграда больше не удерживала пленницу. Злата проворно выбежала из заколдованного круга и кинулась в лес. Козы последовали за ней, а свиньи лишь на минутку оторвались от месива и неодобрительно поглядели козам вслед, будто говоря: «Что такое свобода? Глупость! Она ничего не стоит по сравнению с полной лоханью свежесваренных отрубей». Горные тропы все дальше уводили Злату от жилища людоедов. Девушка не знала, куда идти, в какой стороне лежит ее дом. Долго голодная и продрогшая красавица блуждала по лесу в надежде выбраться из него. Она всей душой желала вернуться к людям. Что с того, что она мала ростом и взрослому человеку лишь по пояс? Мало ли на свете невысоких людей? Вдруг Злата услышала странный звук. Девушка насторожилась. Совсем недалеко от нее кто-то рычал. Если в лесу водятся дикие звери, ей точно не сдобровать. Злата огляделась в поисках хоть какого-нибудь убежища. С монотонной размеренностью рык повторялся снова и снова. Нет, звери так не рычат. Кто бы это мог быть? Гонимая любопытством, маленькая красавица осторожно пошла на звук. Вскоре в просвете между деревьями она увидела большущий расписной ящик с блестящей ручкой. Да ведь это огромная шарманка, осенила Злату. Рядом с шарманкой, укутавшись в теплое одеяло, храпел великан. Подле него тлели угли погасшего костра. Великан зашевелился и, причмокивая губами, повернулся на другой бок. Не успела Злата спрятаться, как великан открыл заспанные глаза и увидел крошечную золотоволосую куколку. Сон с него как рукой сняло. «Чур меня!» — вскакивая, перекрестился он. Ни жива, ни мертва от страха, Злата бросилась прочь.
но, споткнувшись о корень дерева, растянулась на земле. Стоило ей подняться, как корявая ветка цепко ухватила ее за юбку. Немного придя в себя от удивления, шарманщик с интересом наблюдал за тщетными попытками малышки скрыться. Девушка поняла, что убежать не удастся. Она подняла свое прекрасное личико и с вызовом посмотрела прямо в глаза исполина. «Я в вашей власти, господин великан». «Великан?» – засмеялся незнакомец. «Вообще-то люди зовут меня Заморыш, но для такой крохи, как ты, я стала быть великан». «Значит, вы человек?» Слезы брызнули из синих глаз Златовласки. Она и представить не могла, насколько уменьшилась. Бедняжка была незнакомцу по колено. «Садись, отдохни». Шарманщик высвободил край одеяла, и Злата с благодарностью села на него. «Я думаю, ты мне встретилась неспроста», — начал рассуждать мужчина. «Представь, третьего дня у меня обезьяна околела. Мы с ней по ярмаркам ходили. Я на шарманке играл, а она счастливые билетики для почтенной публики вытягивала. Уж как я по ней горевал. Сама понимаешь, без обезьяны какие заработки. И вот на тебе, услыхали, видать, меня в небесной канцелярии, и вместо обезьяны тебя послали». Гордая красавица едва не задохнулась от негодования. Неужели этот мужлан думает, что она станет тянуть счастливые билетики вместо ярмарочной обезьяны? Но она поняла, что из-за своей гордыни ей придется вынести новое унижение. Собираясь в дорогу, шарманщик достал из кармана ошейник и стал прилаживать его вокруг шеи Златы. «Эй, что ты делаешь?» – возмутилась девушка. «Это тебе наследство от моей старой Жакони. Для порядка, чтобы ненароком не убежала». «Да ты не серчай, что на веревке будешь сидеть. Зато поедешь на шарманке, как принцесса». Он усадил опешившую Злату на музыкальный ящик и побрел в город на ярмарку. Злата пыталась стянуть ненавистный ошейник, но ее маленькие пальчики были слишком тонкими и нежными, и ей не хватало сил. «Вот что я тебе скажу. Забудь и думать, что я стану тащить твои противные бумажки», — решительно сказала красавица. Она нахохлилась и весь остаток пути провела в гордом молчании. Когда они прибыли на ярмарку, торговля уже шла вовсю. Кругом смеялась и гудела веселая толпа. Несмотря на увещевание Заморыша, Злата сидела не шелохнувшись, глядя прямо перед собой. Заметив, что его диковинка привлекает всеобщее внимание, мужчина смекнул, что в накладе не останется. «Ладно, гордячка, я и без твоего согласия на тебе заработаю», — сказал он и, крутя ручку шарманки, стал громко скликать народ. «Подходи, налетай, свое счастье выбирай. В обмен на звонкие монеты тяни счастливые билеты». Тут же вокруг него собралась толпа, желающих испытать судьбу и поближе посмотреть на миниатюрную красавицу. Люди охотно расставались с деньгами в надежде вытянуть счастливый билетик. Дни потекли своим чередом, а Злата таяла день ото дня. Шарманщик даже ночью не отпускал ее с привязи, но девушка не оставляла надежды на побег. Как-то раз вечером мужчина с удивлением заметил, что Злата уменьшилась. «Что за напасть такая? Не как ты меньше ростом стала?» Он в недоумении почесал затылок. «А ты что думаешь? Я у тебя на привязи сидеть буду и от радости пухнуть?» — фыркнула Злата. «В неволе я съеживаюсь. Так что если ошейник не снимешь, пеняй на себя. Все, что имеешь, потеряешь». Заморыш решил не искушать судьбу и ошейник снял. В тот день, отправляясь на ярмарку, Злата прикидывала, как улизнуть от своего мучителя.
когда на ярмарке поднялся переполох. Пронесся слух, что на ярмарке объявился необыкновенный бродячий музыкант, о котором по всей округе ходили легенды. Говорили, что нет никого прекраснее него, что в его песнях скрыта истинная красота. Они делают людей добрее и заставляют забывать о горестях. Все от мала до велика стекались на центральную площадь, чтобы послушать пение барда. Кто же не хочет хотя бы ненадолго расстаться со своими печалями? Шарманщик тоже не остался в стороне. Сердечко Златы затрепетало от волнения. Она ни на миг не сомневалась, кто этот восхитительный музыкант. Девушка с ужасом представила себе, как она встретит его теперь, когда стала ярмарочной обезьяной. Что могло быть унизительнее и страшнее? Работая локтями, шарманщик протиснулся вперед. Злата не хотела, чтобы музыкант увидел ее. Она низко склонила голову и, прячась от позора, прикрыла нежное личико руками. Музыкант тронул струны, и толпа примолкла. Чарующие звуки вознеслись над площадью. Искушение взглянуть на возлюбленного, о котором Злата думала день и ночь, было так велико, что она не удержалась. Раздвинув пальцы, она украдкой бросила взор на певца и чуть не вскрикнула от удивления. Перед ней был совсем не тот, кого она ожидала увидеть. Слово «прекрасный» казалось ей насмешкой над отвратительным горбуном с изрытым оспой лицом. Музыкант запел. Пленительный голос и нежная песня околдовали Злату. И в тот же миг она забыла об уродстве горбуна. Ее переполняло чувство неведомого счастья. «Как прекрасен этот певец!» – беззвучно прошептала она. Перед взором девушки стоял юноша, который ушел, едва появившись на ее пути, и унес с собой ее сердце. Прозвучал последний аккорд. Золотоволосая красавица вернулась из мира грез на землю. Перед ней был горбун-музыкант. Вокруг шумела ярмарка, работали балаганы, торговцы зазывали покупателей. Все было как прежде. Но волшебная музыка оставила свой след. В душе Златы с новой силой вспыхнула искорка надежды. Пронзительный визгливый голосок прервал размышления девушки. «Купи, купи мне живую куклу!» Топая ногой на отца, капризно кричала богато разодетая девчонка. «Линочка, эта кукла не продается», — пытался увести ее отец. Но не тут-то было. Избалованная девчонка привыкла настаивать на своем. Она бросилась на землю, в истерике забила ногами и истошно заорала. «Хочу, хочу, эту куклу хочу!» Отец от смущения не знал, куда глаза девать. «Скажи, любезный, может, ты все-таки согласишься продать эту диковинку?» Обратился он к шарманщику, указав тростью на Злату. Заморыш оценивающе поглядел на покупателя. Все говорило о том, что тот важная птица. И костюм тонкого сукна, и золотые часы на толстой цепочке, и крупная бриллиантовая булавка в галстуке. Расставаться со Златой шарманщику было жаль. С тех пор, как она стала сидеть у него за обезьяну, монета завелась в его худом кармане. С другой стороны, мужчина смекнул, что этот господин богат и готов раскошелиться ради своей визгливой доченьки. «Пожалуй, я бы поменял ее на небольшой домик с садиком где-нибудь на окраине города», — сказал он. «Да ты с ума сошел! За какую-то куклу целый дом, да еще с садом!» — возмущенно воскликнул господин. «На меньшее я не согласен и торги прекращаю», — заявил хитрый шарманщик и повернулся, чтобы уйти. Как он и ожидал, капризная девчонка, которая была прекратила орать и с интересом прислушивалась к разговору,
забилась в новом приступе истерики. Она топала ногами, кидалась на отца с кулаками и ревела так, что лицо ее покраснело и пошло пятнами. Никакие увещевания не могли успокоить ее. «Куклу!» – перекрывал все шумы ярмарки ее визгливый крик. Она знала, как добиться своего. Как всегда, отец ей уступил, решив, что он достаточно богат, чтобы купить ребенку дорогую игрушку. «Эй, заморыш, не продавай меня!» – взмолилась Злата. «Так и быть, я согласна тянуть счастливые билеты». «Ну уж нет, я свой счастливый билет вытянул. За домик с садом я не только тебя, но и шарманку в придачу отдам», – усмехнулся шарманщик. Так девушка оказалась куклой в руках противной, избалованной девчонки. Комната Лины находилась на втором этаже богатого особняка. Очутившись в светлой просторной детской, Злата подумала, что попала во дворец. Белоснежная мебель с позолотой, кровать под воздушным балдахином, персидские ковры, напольные вазы с диковинными цветами и несметное количество игрушек. Все говорило о том, что хозяйка комнаты ни в чем не знает отказа. В большой корзине, свернувшись калачиком, спал толстый рыжий кот. При звуке шагов он лениво приоткрыл один глаз, но, увидев хозяйку, вылез из уютного логова, не спеша потянулся и, подойдя к девочке, потерся о ее ноги. «Уйди, Маркиз, у меня теперь есть игрушка получше тебя». Лина пнула ногой ни в чем не повинного кота, и тот, обиженно мяукнув, спрятался под диваном. Девчонка поставила Злату на пол и принялась вышвыривать из кукольного домика прежних обитателей. При виде живой игрушки котище оживился. Его янтарные глаза, не мигая, уставились на диковинку. Он, крадучись, вышел из своего укрытия и осторожно начал приближаться к Злате. Девушке стало не по себе. Острые кошачьи зубы казались бедняжке клыками саблезубого тигра, а когти стальными клинками. Злата невольно попятилась. И тут в домашнем ленивце проснулся азарт охотника. Хвост зверя нервно подрагивал, а когти в нетерпении то показывались из мягких лапок, то прятались вновь. Заметив, что маркиз приготовился к прыжку, Лина набросилась на него. «Брысь, пошел отсюда! Брысь!» Она затопала ногами на бывшего любимца и безжалостно прогнала его из комнаты. Выдворенный из кошачьего рая, маркиз поселился на кухне. В детскую его больше не пускали, а Лина совсем перестала с ним играть. Каждый раз, когда рыжий охотник видел виновницу своих несчастий, в его немигающих желтых глазах вспыхивал злой огонек. Злата предпочитала обходить кота стороной, зная, что обрела смертельного врага. Лина поселила новую игрушку в кукольном домике. Злата никогда не видела ничего подобного. Все здесь было как настоящее. Кровати, тумбочки, шкафы, комоды, стулья. На столе стояла ваза с фруктами из папье-маше. На игрушечном трюмо лежали расчески и щетки, а в платяном шкафу висели нарядные кукольные платья, которые пришли Злате впору. «Ты будешь жить здесь», — объявила Лина. «Я давно хотела говорящую куклу. К тому же ты такая хорошенькая». Целый день капризная девчонка не давала Злате ни минуты покоя. Она то переодевала, то кормила ее, то заставляла стоять на полке вместо статуэтки. В конце концов Злата не выдержала. «Послушай, я ведь не кукла, я живая». Лина насупилась и, сердито сощурившись, сказала: «Ну и что с того, что живая? Мне тебя купили, и ты будешь делать то, что я хочу».
Вот как. Злата с вызовом посмотрела на ненавистную мучительницу. Она хотела высказать все, что о ней думает, но осеклась. Ей в голову пришла интересная мысль. «Нет, несносная вредина, это ты будешь делать то, что я хочу», подумала лукавая красавица, а вслух в притворном смирении произнесла: «Хорошо, пусть все будет по-твоему». Чем больше Злата размышляла над тем, как вырваться из заточения, тем более невероятным представлялся ей побег. Днем Лина ни на минуту не расставалась со своей живой куклой, а ночью по дому, неслышно ступая на мягких лапках, разгуливал когтистый враг. К тому же бедная пленница была столь мала, что лестница, ведущая со второго этажа, казалась для нее почти неодолимым препятствием. Не говоря уже о входной двери, открыть которую ей было просто не по силам. Но самое страшное ожидало во дворе. Огромные сторожевые псы круглые сутки охраняли дом. Сидя на подоконнике, Злата с ужасом глядела, как на лужайке перед парадным крыльцом резвились эти кровожадные черные монстры, чьи пасти походили на пещеры с желтыми сталактидами клыков. На ветку яблони, что росла под окном, сел любопытный воробышек. Он с интересом покосился на Злату круглым глазом, почирикал, прыгнул пару раз и, вспорхнув, поспешил по своим делам. «Ах, если бы я была птицей и умела летать!» — воскликнула Злата. Внезапно, как озарение, ей на ум пришла спасательная мысль. Она поняла, как вырваться на волю. В тот же день Злата научила Лину мастерить из бумаги голубей. Сначала они пускали их по комнате, а потом Злата предложила пойти на балкон. Лина была в восторге. Бумажные птицы, как настоящие, парили над землей и, сделав круг, плавно садились на газон. Пока девчонка, прыгая и хлопая в ладоши, подбадривала голубей, чтобы те летели подольше, Злата незаметно припрятала одну птицу за портьерой. На другой день хозяин дома устраивал прием. Ожидалось много гостей, и свирепых псов посадили на цепи. О лучшем времени для побега нельзя было и мечтать. Выждав, пока Лина заснет, Злата тихонько вылезла из кукольной кроватки. Нужно было успеть выпорхнуть из золоченой клетки до того, как гости разъедутся и собак спустят с цепи. Ухватив бумажного голубя за крыло, девушка волоком подтащила его к балкону и, упершись обеими руками в дверь, попыталась ее открыть. Но тщетно. Створка была заперта на щеколду. Глаза у Златы наполнились слезами. Все планы рушились. Надежды на спасение не было. Некоторое время она в бессилии стояла возле бумажной птицы, а потом решилась на отчаянный шаг. Злата поволокла голубя в другой конец комнаты. Только бы удалось спуститься на первый этаж и незаметно выскользнуть с гостями, когда те станут разъезжаться, как заклинание повторяла девушка. К счастью, дверь в детскую была притворена неплотно, и Злате удалось выскользнуть наружу вместе со своей ношей. Она подошла к самому краю лестничной площадки и осторожно глянула вниз. По случаю торжества в канделябрах горели свечи, но в холле никого не было. Нельзя было терять ни минуты. Замиранием сердца Злата села на бумажного голубя, зажмурилась, оттолкнулась и почувствовала, что летит. Открыв глаза, девушка увидела, что парит над холлом. Вдруг ее охватил панический страх. За ней, не мигая, следили два злобных глаза цвета янтаря. Голубь неумолимо снижался. Не осознавая, что делает, Злата на лету соскочила с него и, падая мимо вешалки с ворохом дорогих манто и шуб, повисла на чьем-то пальто.
Рыжий охотник одним прыжком оказался внизу. Нетерпеливо помахивая хвостом, он переминался на задних лапах, готовясь к нападению. Злата сделала отчаянную попытку вскарабкаться наверх, но тщетно. Бедняжка едва держалась на слабеющих руках. Кот прыгнул, пальцы девушки разжались, и она полетела вниз. Злата приземлилась на что-то мягкое. Было темно, пахло духами и дорогим табаком. Да ведь я в чьем-то кармане, осенила девушку. Она осторожно выглянула наружу. Кот, принюхиваясь, бродил под вешалкой, недоумевая, куда могла подеваться добыча. «Ищи, ищи, все равно тебе меня не поймать», — подумала Злата и тихонько засмеялась. Спасение было столь неожиданным, что она не сразу пришла в себя от счастья. Из гостиной доносились голоса и музыка. Злата прислушалась, пытаясь угадать, в чье пальто ее занесла судьба. Скоро гости начали разъезжаться. «Прошу вас, господин граф». Дворецкий снял с вешалки пальто, где скрывалась Злата. Девушка сжалась в комочек, стараясь стать как можно неприметнее, чтобы ее не обнаружили раньше времени. При мысли, что она навсегда покидает ненавистный дом, сердце Златы радостно трепетало. Подпрыгивая на булыжной мостовой, экипаж ехал по полутемным улицам ночного города. Холеная мужская рука опустилась в карман, и хозяин пальто, опешив от удивления, вытащил крошечную девушку. Граф не сразу пришел в себя от потрясения. Злате пришлось объяснить ему, что она была куклой противной хозяйской дочери, прежде чем он поверил, что не бредит. «Господин граф, я так рада, что оказалась именно у вас. Мне так часто приходилось иметь дело с грубыми простолюдинами. Все они только и думают о том, как бы на мне заработать», презрительно сморщив носик, сказала гордячка. «Вы же совсем другое дело. Вы богаты и не станете выставлять меня на показ, чтобы выманить у публики несколько жалких монет». «Ни в коем случае, Боже упаси, показывать тебя, прелесть моя. Ты права, я богат, я сказочно богат», заверил ее граф и раскатисто расхохотался. Злата была озадачена, когда вельможа не стал подъезжать к дому, а отпустил экипаж, сказав кучеру, что остаток пути хочет пройти пешком. Удивление девушки еще больше возросло, когда граф свернул на узкую грязную улочку, зашел в обшарпанный дом и, поднявшись по скрипучей лестнице, оказался на убогом чердаке. «Ну вот мы и прибыли, располагайся», — сказал граф, доставая карманную красавицу. «Что это?» — Злата обвела взглядом неопрятную нищенскую комнатенку и презрительно поморщилась. «Графские апартаменты», — засмеялся новый хозяин. «Не волнуйся, крошка, это ненадолго. Сегодня был на редкость удачный день. Я так обчистил карманы этих дураков за карточным столом, что скоро мы с тобой переберемся в более достойное место». «Разве вы не граф?» — в недоумении спросила Злата. «Граф, но не титулованный», — усмехнулся мнимый вельможа. «Отец мой был ничтожным писаришкой, но он дал мне образование. За изысканность манер друзья наградили меня этой кличкой. Кого только не приходится из себя корчить, чтобы обвести людей вокруг пальца. Я потому и живу в этой дыре, что последние деньги приходится тратить на платье, достойное богатого господина». «Так вы просто мошенник!» — в гневе воскликнула Злата. «Да, я был мелким мошенником и карточным шулером», — покорно согласился граф. «Но я всегда верил, что однажды мне повезет, и я вытащу козырную карту. Теперь все пойдет по-другому. С
тобой мы сможем проворачивать такие дела, что самые матерые аферисты засохнут от зависти. Ну уж нет, от меня вы этого не добьетесь. Лучше быть ярмарочной обезьяной, чем помогать жулику. Граф поместил свою находку в большую банку. Девушка понуро сидела в стеклянной келье, кляня свою горькую судьбу. Даже жизнь на привязи казалась ей вольницей по сравнению с нынешним заточением. Когда граф вышел из комнаты, она услышала чей-то хриплый голос. «Давай руку, скорее!» Крохотное лохматое существо протягивало ей руку, предлагая выбраться из банки. Девушка, не задумываясь, ухватилась за предоставившуюся ей возможность сбежать. Едва они успели скрыться за каминной решеткой, граф вернулся в комнату, но не сразу заметил, что пленницы в банке нет. Отдышавшись, Злата оглядела нового знакомого. Росточком он был невелик и походил на взъерошенный обрывок облака с огромными круглыми глазищами. «Ты кто такой?» – спросила Злата. «Я-то домовой тутошний. А ты кто?» «Меня зовут Златой», – ответила девушка. Домовой по потайным лазам и простенкам привел Злату в свои апартаменты. Он был хозяин домовитый и тащил в свое жилище все, что плохо лежит. Чего тут только не было. И пуговицы, и лоскутки, и наперстки, и даже ложечка от солонки. Щедро выложив перед Златой все, что у него имелось, он заварил чаю и, разлив его по наперсткам, служившим ему стаканами, стал подчивать гостью. «Вдвоем с тобой мы славно заживем», – мечтательно произнес домовой, отхлебывая из блюдечка. «Нет, мне у тебя задерживаться нельзя. Мне надо своего певца найти», – отказалась Злата. «Можешь считать, что ты его уже нашла. Он перед тобой», – приосанившись, объявил лохматый. «Если надо, я тебе хоть целыми днями петь буду». «Ну уж нет, дорогой, пой для себя, а я другого певца ищу», – засмеялась Злата. «Как хочешь», – вздохнул домовой и добавил. «Все равно на ночь глядя идти незачем. Ложись спать, утро вечера мудренее». Злата собралась в дорогу еще досвету и попросила домового проводить ее на улицу. Тот нехотя согласился. Они долго кружили и плутали по простенкам, пока, наконец, снова не оказались в его жилище. «Видать, свернули где-то не там», – в притворном удивлении воскликнул домовой и, с надеждой глянув на Злату, спросил: «А может, все-таки останешься?» «Ах ты, плут! Веди меня отсюда сейчас же!» – набросилась на него Злата. «Хорошо, хорошо», – смиренно согласился домовой. Они опять пошли блуждать по дому и снова вернулись туда, откуда ушли. «Совсем забыл. Надо тебе на дорогу гостинцев собрать», – засуетился хозяин. «Конечно, если ты не передумала. Сама посуди, куда ты пойдешь скитаться, когда здесь место теплое, сухое, и на обед всегда можно с кухни кусок другой прихватить?» «Да ты в своем уме, лохмач растрепанный. Что за радость мне жить в твоей конуре и питаться объедками?» «Нет уж, мне такого счастья не надо», – презрительно фыркнула гордячка. «Ишь ты какая! Ну и уходи, раз так. Можно и в халупе жить припеваючи, а с такой гордячкой, как ты, и дворцу не обрадуешься», – обиженно засопел домовой. «Так ты что, хотел меня научить нищете радоваться?» – язвительно спросила красавица. «Есть учителя и получше моего», – хитро прищурился домовой и проводил Злату на улицу. Занималось утро. Тонкий рожок месяца не торопился покидать небосклон. В воздухе витали самые сладкие утренние сны. И вдруг тишину пронзил задорный крик: «Кукареку!»